Вот то салютов на 7-м набрали, а? Как Одесса жжет Новый год. Вот там красивые. Что-то Аркадия отстает мало как-то. Сейчас на Аркадию пока понаправляю. Это с нашего райончика лупят по чуть-чуть. Ну, центр, конечно, зажигает покруче. Просто не прекращается. Там Таирова. Аркадия уже отстрелялась, походу, что какие-то неактивные в этом году. Ну, центр там жарит потихоньку еще. Поселок Котовского тоже в той стороне.
блин, дает. Жжет и жжет. Пиротехника-то. Далеко просто не видно. Но звуки оттуда слышны. Вот Аркадии там немножко еще стреляют. Центр. Это как минимум на 3 часа еще. Ведь один сменяет другого. Сигнальные ракеты. Таирова вообще живчики, шмаляют без остановки. Короче, ну его пальцы уже замерзли держать телефон. 2017. Всех с Новым годом.
разок Таирова. Шмаляют. С Новым годом.